природа издавна вдохновляла своей красотой поэтов, писателей, художников, пейзажистов. Рисуя природу, они выражали свое отношение к ней, передавали нескрываемую любовь к родной земле. Попробуем и мы научиться по-настоящему видеть, слышать и понимать то, что происходит вокруг нас. И тогда природа откроет нам свои тайны. Для этого мы познакомимся с произведениями русских художников, композиторов и поэтов. Увидим их мастерство в создании образа Родины. Природа – прекрасен окружающий нас мир. Что же составляет эту красоту? Это и дремучая тайга, и безбрежность моря, и бесконечные просторы полей, и наши кудрявые сопки, и реки, и озера. В простоте окружающих мест скрывается милая сердцу красота. У природы есть 4 поры, времена года, и в каждой из них природа становится новой и краше прежнего. Многие талантливые люди посвятили природе свои произведения, среди них писатели и поэты XIX века. Итак, ребята, начнем с времени года, которое еще сравнивают с пробуждением природы. Это весна, радостная, веселящая солнечными лучами и звенящая журчащими ручьями. Весна, душистая запахами и цветением, шумная и озорная. А еще весна прекрасная, потому что все вокруг цветет, распускается, и птицы вьют гнезда. Вот уж снег последний в поле тает, теплый пар восходит от земли, и кувшинчик синий расцветает, и зовут друг друга журавли. Юный лес, зеленый дым одетый, теплых гроз нетерпеливо ждет, все весны дыханием согрето, все кругом и любит, и поет. Снова птицы летят издалека, и река восторгая живет, солнце теплое ходит высоко, а душистый ландыш ждет. Первый ландыш из-под снега, ты бросишь солнечных лучей, какая девственная нега, душистая в чистоте твоей. Как первый луч весенний ярок, какие в нем исходят сны, как терпенитель, подарок воспламеняющий весны. Федор Иванович Тютчев – известный поэт, который в своем творчестве часто обращался к глубоким философским размышлениям, в особенности во взаимоотношениях между душой человека и окружающим миром. Стихотворные пейзажи Тютчева очень символичны, в них отчетливо отражаются философские мысли, а изображение природы неразрывно с внутренним переживанием самого автора. Тютчев призывает поразмыслить, увидеть и понять ту неразрывную нить, которая соединяет воедино все живое. Идея единства человека и природы приходит через все творчество поэта. Федор Иванович Тютчев. Еще земли печален вид, читает воспитанник группы номер 1 Суворин Артем. Еще земли печален вид, а воздух уж весною дышит, и мертвый в поле степень колышит, и еле ветви шевелит. Еще природа не проснулась, но сквозь редеющего сна весну послышала она, и ей невольно улыбнулась. Душа, душа, спала и ты, но что же вдруг тебя волнует? Твой сон ласкает и целует, и золотит твои мечты. Блестят и тают глыбы снега, блестит лазурь, играет кровь. Или весенняя то нега, или то женская любовь. Слушая слово стихотворения, представляешь полноту описанных событий, как на картинке. Мысленно рисуешь шумную картину ледохода, которую сопровождает торжественная песня жаворонка в лучах ласкового солнца, сияющим небесной лазурью. Евгений Баратынский. Весна, весна, как воздух чист. Весна, весна, как воздух чист, как ясен небосклон. Своей лазурью живой слепит мне очи он. Весна, весна, как высоко на крыльях ветерка, ласкаясь к солнечным лучам, летают облака. Шумят ручьи, блестят ручьи, взревев река несет на торжествующем хребте поднятый ею лед. Еще древа обнажены, но в роще ветхий лист
как прежде под моей ногой и шумен, и душист. Под солнце самое взвелся, и в яркой вышине незримый жаворонок поет заздравный гимн весне. Что с нею? Что с моей душой? С ручьем она ручей, и с птичкой птичка. С ним журчит, летает в небе с ней. Зачем так радует ее и солнце, и весна? Ликует ли, как дочь стихий на пире их она? Что нужды? Счастлив, кто на нем забвеньем мысли пьет, кого далеко от нее он дивный унесет. Федор Иванович Тютчев. «Весенняя гроза». Читает стихотворение воспитанник Тарутин Денис. Люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром, как бы резвясь и играя, грохочет в небе голубом, гремят раскаты молодые. Вот дождик брызнул, пыль летит, повисли перлы дождевые, и солнце нити золотит. С горы бежит поток проворный, в лесу не молкнет птичий гам, и гам лесной, и шум нагорный все вторит весело громам. Ты скажешь, ветреная геба, кормя зевесового огня, громокипящий кубок с неба, смеясь, на землю пролила. О Николае Алексеевиче Некрасове современники всегда отзывались как о простом, добром и мягком человеке. Великий русский поэт вырос на природе и с юных лет познал ее естественную ласку, душевную близость, красоту. Природа для Некрасова как родная мать. С ней неразрывно связаны все его воспоминания о детстве. Николай Алексеевич Некрасов. «Зеленый шум». Идет, гудет зеленый шум, весенний шум. Играючи расходится вдруг ветер верховой, качнет кусты ольховые, поднимет пыль цветочную, как облако. Все зелено, и воздух, и вода. Идет, гудет зеленый шум, весенний шум. Как молоком облитые стоят сады вишневые, тихохонько шумят, пригреты теплым солнышком. Шумят повеселелые сосновые леса, а рядом новой зеленью лепечет песню новую и липа бледнолистая, и белая березонька с зеленой косой. Шумит тростинка малая, шумит высокий клен, шумят они по-новому весеннему. Идет, гудет зеленый шум, весенний шум. Еще светло перед окном, в разрывы облак солнце блещет, и воробей своим крылом в песке купаясь трепещет. А уж от неба до земли, качаясь, движется завеса, и будто в золотой пыли стоит за ней опушка леса. Две капли брызнули в стекло, от лип душистым медом пахнет, и что-то к саду подошло, по свежим листьям барабанит. Уж тает снег, бегут ручьи, в окно повеяло весною, засвечут скоро соловьи, и лес оденется листвою. Чиста небесная лазурь, теплее и ярче солнце стало, пора метели злых и бурь опять надолго миновала. И сердце так стучит в груди, как будто ждет чего-то, как будто счастье впереди, и унесла зима забота. Все лица весело глядят, весна, читаешь каждой зоре, и тот, как празднику ей рад, чья жизнь лишь тяжкий труд и горе. Но резвых деток, звонкий смех и беззаботных птичье пение не говорят, кто больше всех природа любит обновление. Иван Бунин в своем стихотворении «Детство» описывает летний жаркий день в сосновом бору. Самое приятное времяпровождение же относится к утру. Именно утром здесь еще не очень жарко, но уже тепло от первых солнечных лучей. Деревья проснулись от ночного сна,
и источают приятнейшие ароматы. И весело было автору находиться в этих местах. Весело потому, что он был ребенком, потому, что был беззаботным, потому что для детей лето самая лучшая пора. Иван Бунин. Детство. Читает стихотворение «Заселян Александр», группы номер 1. Чем жарче день, тем сладостнее в бару дышать сухим смолистым ароматом. И весело мне было поутру бродить по этим солнечным палатам. Повсюду блеск, повсюду яркий свет. Песок, как шелк, прильну к сосне корявой. И кажется, мне только 10 лет. А ствол, гигант, тяжелый, величавый, кора груба, морщиниста, красна, но как тепла, как солнцем вся прогрета. И кажется, что пахнет не сосна, а зной и сухость солнечного лета. Следующее время года, которое очень любят дети, это лето. Лето благоухаживает и цветет, как и настроение в стихах, то знойное и жаркое, то порывистое и грозовое. Лето, наполненное красками и запахами, полное гармониями с природой, чередуясь с солнечными днями с внезапными дождливыми капризами, словно нити волшебных строк, такие разные и непредсказуемые. Алексей Толстой. «Край ты мой родимый край». Читает стихотворение Пермяков Илья, воспитанник группы номер 3. Край ты мой, родимый край, конный бег на воле. В небе крик орлиных стай, волчий голос в поле. Гой ты, родина моя, гой ты, бор дремучий, свист полночный соловья, ветер, степь до тучи. Все зазеленело, солнышко блестит, жаворонка песня льется и звенит. Броди дождевые, в небе облака, и о берег тихо плещется река. Весело с лошадкой пахарь молодой выезжает в поле, ходит бороздой, а над ним все выше солнышко встает, жаворонок песню веселей поет. Лето богато солнечными зелеными красками и благородным летним настроением. Стихи Алеки в творческих русских поэтов передают красоту русской природы, шум леса, пение птиц и благодать погожего летнего дня. Стихи насыщены теплом летней красоты и полны любви к родной природе. Иван Бунин. Последний шмель. Читает воспитанник первой группы Сарапулов Данил. Черный бархатный шмель, золотое плечье, зауныло гудящей певучей струной, ты зачем залетаешь в жилье человечье и как будто тоскуешь со мной? За окном свет и зной, подоконники яркие, безмятежные и жаркие последние дни. Полетай, погуди и в засохшей татарке на подушечке красной усни. Не дано тебе знать человеческой думы, что уж давно опустели поля, что уж скоро в бурьян сдует ветер угрюмый золотого сухого шмеля. Заря лениво догорает, на небе алой полосой, село беззвучно засыпает, сияние ночи голубой, и только песня, замирая, в уснувшем воздухе звучит, да ручеек струей играя, журчанием по лесу бежит. Какая ночь, как великаны, деревья сонные стоят, и изумрудные поляны в глубокой мгле безмолвно спят. В капризных странных очертаниях несутся тучки в небесах, свет с тьмой в роскошных сочетаниях лежит на листве и стволах. С отрадой, жадной, грудь вдыхая в себя прохладные струи, и снова сердце закипает, желание счастья и любви. Данное произведение, являющееся образцом философской лирики, должно подтолкнуть нас не к унынию и депрессии, а к осознанию ценности нашей жизни, к тому, что надо ее любить и наслаждаться каждым ее мигом. Сейчас вы услышите отрывок из песни про княгиню Ульяну Андреевну Вяземскую, Льва Александровича Мея «Лето красное, росы студеные» в исполнении Болина Валерия. Лето красное, росы студенные, изумрудом все листья цвеченные, по кустам по ветвям потянулись паутинки серебряной проволокой, зажелтели вдоль тына садового ноготки янтарем осмоленные, покраснела давно и смородина,
и крыжовник обжег себе усики, и налил он сквозным светик яблоко. Судьба русского поэта Афанасия Фета складывалась весьма нелегко. Изучая его биографию, узнавая ближе его характер, трудно предположить, что из-под пера этого художника слова вышли такие умиротворенные, дышащие спокойствием строки. Настоящим гимном русской природе стало стихотворение лирика «Зреет рожь над жаркой нивой». В нем раскрывается настоящий талант стихотворца. Афанасий Фет. «Зреет рожь над жаркой нивой». Читает стихотворение воспитанник Авдеев Кирилл. Зреет рожь над жаркой нивой, и от нивы, и до нивы гонит ветер прихотливый золотые переливы. Робко месяц смотрит в очи, изумлен, что день не минул. Но широко в область ночи день объятия раскинул. Над безбрежной жатвой хлеба, меж заката и восхода, лишь на миг смежает небо огнедышащее око. Каждое время года по-своему прекрасно. Осень радует нас красотой деревьев, полей, удивительными сочетанием цветов. Зеленый, желтый, оранжевый, красный, серый, бордовый. Богатство красок, их оттенков восхищает, удивляет нас. О начале осени, как никто другой, писал Федор Иванович Тютчев. Федор Иванович Тютчев. Есть в осени первоначальное. Читает стихотворение Блинков Руслан. Есть в осени первоначальная, короткая, но дивная пора. Весь день стоит, как бы хрустальный, и лучезарные вечера, где бодрый серп гулял и падал колос. Теперь уж пусто все, простор везде, лишь паутиный тонкий волос блестит на праздной борозде. Пустеет воздух, птиц не слышно боли, но далеко еще до первых зимних бурь, и льется чистая и теплая лазурь на отдыхающее поле. Замечательный русский поэт Тютчев доносит до читателя удивительные впечатления, которые дарит человеку природа в простых вещах. Каждое мгновение единения с природой оставляет в душе неизгладимое впечатление. Русский поэт Константин Бальмонт в своем творчестве очень часто обращался к природе, описывая ее красоту, загадочность и величие. Его стихи удивительно красивы и музыкальны, идеально подобранные рифмы, понятные слова и какая-то легкость написания придает произведениям Бальмонта нежность, свежесть и певучесть. Константин Дмитриевич Бальмонт воспевает «Брусника», читает воспитанник 3-й группы Емельянов Игорь. Поспевает брусника, стали дни холоднее, и от птичьего крика на сердце стало грустнее. Стаи птиц улетают прочь за синее море, все деревья блещут в разноцветном уборе. Солнце реже смеется, нет в цветах благовония, скоро осень проснется и заплачет спросонья. Лермонтов был таким же лирическим поэтом, как и Пушкин. Еще в раннем детстве у него сформировались нежные чувства личности. Ключевое место в его произведениях занимает лирика. Все творческие интересы полным образом отразились именно в ней. Но в свою очередь сам поэт не считал себя лирическим персонажем, говоря о том, что просто любит восхищаться тем, что его окружает. Михаил Юрьевич Лермонтов. Осень. Читает стихотворение Павличенко Максим. Листья в поле пожелтели и кружатся, и летят. Лишь в бару поникшей ели зелень мрачную хранят. Под нависшую скалою уж не любит меж стов пахарь отдыхать порою от полуденных трудов. Зверь отважный поневоле скрыться где-нибудь спешит. Ночью месяц туск и поле сквозь туман лишь серебрит. В целом, какая бы ни была лирика Лермонтова, пейзажная, любовная, героическая, в любом случае она выражает чувство внутреннего мира автора. Осень. Природа засыпает под легкие порывы ветра лениво. Неярко светит солнце, шумит дождь. Происходят изменения в природе. Стихотворение Афанасия Фета «Ласточки пропали». Читает Платонов Артем. Ласточки пропали, а вчера зарей
Все грачи летали, да как сеть мелькали, вон над той горой. С вечера все спится, на дворе темно, лист сухой валится, ночью ветер злится, да стучит в окно. Лучше б снег да вьюгу встретить грудью рад, словно как с испугу, раскричавшись к югу, журавли летят. Выйдешь по неволе, тяжело, хоть плачь, смотришь через поле, перекати поле, прыгает как мяч. Иван Никитин. Встреча с зимой. Поутру вчера дождь в стекла окон стучал, над землею туман облаками вставал. Бил холод в лицо от угрюмых небес, и Бог знает, о чем плакал сумрачный лес. В полдень дождь перестал, и что белый пушок на осеннюю грязь начал падать снежок. Ночь прошла, рассвело, нет нигде облачка, воздух легок и чист, и замерзла река. На дворах и домах снег лежит полотном, и от солнца блестит разноцветным огнем. На безлюдный простор побелевших полей смотрит весело лес из-под черных кудрей, словно рад он чему. На ветках берез, как алмазы, горят капли сдержанных слез. Здравствуй, гостья зима! Просим милости к нам, песни с севера петь по лесам и степям. Есть раздолье у нас, где угодно гуляй, строй мосты по рекам и ковры расстилай. Нам не стать привыкать, пусть мороз твой трещит, наша русская кровь на морозе горит. Искони уж таков православный народ. Летом смотришь, жара в полушубке идет, жгучий холод пахнул, все равно для него по колено в снегу, говорит, ничего. В чистом поле метели кутит и мутит, наш степной мужичок едет в санках, кряхтит. Ну, соколики, ну, выносите дружки, сам сидит и поет, не белы то снежки. Да и нам ли подчас смерть не встретить шутя, если к бурям у нас привыкает дитя? Когда мать в колыбель сына на ночь кладет, под окном для него песни вьюга поет. И разгул непогод с ранних лет ему люб, и растет богатырь, что под бурями дуб. Рассыпай же, зима, до весны золотой серебро по полям нашей Руси святой, и случится ли к нам гость незваный придет, и за наше добро с нами спор заведет? Уж прими ты его на сторонке чужой, хмельный пир приготовь, гостю песню пропой, для постели ему белый пух припаси, и метелью засыпь его след на Руси. Ризой белою пушистой ели искрятся светло, блещет тканью серебристой льдом одетое стекло. Сторона лесов далеких снегом вся занесена, и глядит с небес высоких круголицая луна. Каждое время года прекрасно и удивительно, и поэты, видя эту красоту зимнего пейзажа, стремились поделиться своим открытием, передать описание природы словами, звуками, чтобы все, кто потом читал эти стихотворения, смогли почувствовать эту красоту. Давайте посмотрим, как описывали зиму поэты. Что интересного и удивительного находили они в зимних пейзажах. Чародейкою зимою околдован, лес стоит под снежной бахромою, неподвижною, немою. Чудной жизнью он блестит, и стоит он околдован, не мертвец и не живой, сном волшебным очарован, весь опутан, весь окован легкой цепью пуховой. Солнце зимнее лемещет, на него свой луч косой, в нем ничто не затрепещет, он весь вспыхнет и заблещет ослепительной красой. Одним из знаменитых русских поэтов
мастерски описывающих природу, является Валерий Яковлевич Брюсов. Стихотворение Брюсова «Первый снег» посвящено зиме во всей ее красе. Автор хотел передать свое наслаждение, вызванное наступлением прекрасного и чарующего времени года. Валерий Яковлевич Брюсов. «Первый снег». Читает Тагой Леонид. Серебро, огни и блески, целый мир из серебра. В жемчугах горят березки, черно-голые вчера. Это область чьей-то грезы, это призраки и сны. Все предметы старой прозы волшебством озарены. Экипажи, пешеходы, на лазуре белый дым. Жизнь людей и жизнь природы полны новым и святым. Воплощение мечтаний, жизнь из грезду игра. Это мир очарований, это мир из серебра. Стихотворение «Первый снег» напоминает песню, которая плавно льется, словно струится. Поэт подарил читателю возможность пропеть каждое слово, прочувствовать каждую деталь. Валерий Яковлевич Брюсов смог подарить каждому из нас не только зимнюю сказку. Он подарил нам веру в светлое будущее, волшебство и чудеса. Светло-пушистая снежинка белая, какая чистая, какая смелая. Дорогой бурной легко проносится, не ввысь лазурную, на землю просится. Лазурь чудесную она покинула, себя в безвестную страну не зринула. В лучах блистающих скользит умелая, средь хлопьев тающих сохранно-белая. Под ветром веющим дрожит, взметается, на нем лелеющим светло качается. Его качелями она утешена, его метелями крутится бешено. Но вот кончается дорога дальняя, земли касается звезда кристальная. Лежит пушистая снежинка смелая, какая чистая, какая белая. Ночью в полях под напевы Микели дремлют, качаясь, березки и ели. Месяц меж тучек над полем сияет, бледная тень набегает и тает. Нится мне ночью меж белых берез, бродит туманом сияние мороз. Ночью в избе под напевы Микели тихо разносится скрип колыбели. Месяца свет в темноте серебрится, мерзлые стекла по лавкам струится. Нится мне ночью меж сучьев берез, смотрит безмолвный избы мороз. Мертвое поле, дорога степная, юга тебя заметает ночная. Спят твои села под песни Микели, дремлет в снегу одинокие ели. Мнится мне ночью, не степи кругом, бродит мороз на погосте глухом. Русская природа в изображении наших поэтов очень важная тема, благодаря которой в поэзии были совершены значительные художественные открытия. Ребята, читайте стихи, ведь языком стихов говорят наши души. Наш литературный вечер подошел к концу. Спасибо за внимание!